sucking motherfuckers out there. It's time to win a chance to butt bang your daughter's tight virgin cherry ass. To call her number 666. All I can think about is playing with my
Glücklich. Es ist eine große Festa. Gut. Nous voici partis, tranquille, tranquille. Dit la compagne sur la piste, on rallye. Dans la place, toi là, dans la place. Loane est dans la place. Aubigny est là aussi. Lyon est dans la place. Cologne est dans la place. Londres est dans la place. Tout baigne même pour les gens qui se plaignent. Ça se passe sur le boulevard. Je reprends et ceci sans faux semblant. Je saisis au vol la perche que tu me tends. Un groove que rien n'arrête. Des boucles complètes. Тут запрещено. Тут снимать запрещено, тут нельзя снимать. Обойдите с той стороны. Так, вы кто-то, свидание, ваши документы. Все, въезд закрыт, больше никого не пускаю. Только по документам. У меня такая установка есть, что такие документы — это вещественное имущество. Рабочий пришел на работу. В 8 часов утра он понимает, что на нем лежит ответственность за судьбу целого белорусского народа. И вот он на вершине мира. Так я считаю. La terre tourne tout autour, je cours, tranquille, et celui qui tombe à pic pour elle se pique d'amour. Je me lève un matin, Dieu, que je me sens bien, dehors une journée ensoleillée, il me tend ses mains. La berge s'anime, la rosée l'illumine, les brumes du matin fument s'évaporent en portant mon spleen. J'empile mes bottes de cette lieu, MN le gars d'école, tel un papillon sans papillon, je prends mon envol. Vol, je montre le chemin, je guide tel une luciole. La terre s'éloigne, les oiseaux à moi se joignent. Je tire ma révérence et laisse la poire d'empoigne. La terre tourne tout autour, je cours. La terre tourne tout autour, je cours. La terre tourne tout autour, je cours. La terre tourne. La terre tourne tout autour, je cours. C'est une nuit comme les pensées d'une vie, on dirige le cours. Je suis seul, libre du système, je m'affranchis. J'oublie la gâchette qui sans cesse fauche la vie. Quel gâchis, pourquoi s'asseoir? Tant de choses à voir, je ne peux me résoudre à écouter l'histoire. Le soleil donne, je me pose, repose mes ailes car le sol est sec, dur, craquelé de toutes parts. Le bonheur respire aussi fort ici qu'à Nampa. Le manque ici est là, mais la vie prend le pas. La beauté de la rose des sables dégage un parfum.
так надо. Вот это наши зерноуборочные комбайны тут. Le destin exécute bien curieusement ses desseins. Le cri du bambin déchire un univers serein. Les ruisseaux d'innocence prennent un visage hideux. Quand le gosse enrade, la mère s'éloigne d'eux. Recueillis au foyer que la providence octroie. Étranger à l'étroit dans un cheval de Troie. Esselés, harcelés, ils volent aux quatre vents sans réminiscence. Nomades sur le temps. L'âge de raison passé de 5, ils font la crainte. Что, ребята, вам сказать? Был я простым механизатором. А потом пришли сюда хлопцы и сказали: дядька, давай мы тут зробим другие казанты. Я не понял, что такое казанты. Я ему говорю: зараз ты сам казан, пойдешь туды и будешь ты тык такие. Тык. Помогите, выпустите меня. What's happening? What's happening? What's happening? Ко мне Мухтар написано здесь. О май гад, that funky shit. Ну вас. Давай. Вот здесь держали непослушных механизаторов. Я сам собственноручно одного сюда и упер. Сейчас стой. Давай. Вот вы видите наш местный атомный реактор. Он уже не работает, но он обеспечивал теплом всю нашу деревню. Ну, мы тут на им жары готовили. То есть Быстрее, атомный батарея реактор. моргает. Это атомный реактор, все, все. Был. Теперь заржавел. Посмотри еще сюрреалистическую живопись налево от тебя. Картина называется «Ржавчина на краске». Tell me, guy, what's that? Это мощнейший будущий мой танцпол Назар Кортс. Это я вот вам говорю, вот это, всё. Это, я так понимаю, это бассейн для прохлаждающихся, да? Это которые будет, будут- если он будет которые- бассейн, то будет, вот капает водичка прямо на ей. Вот, значит, вот это все уберется, это все я уберу. Собственноручно? Землю экскаваторами уберем. Потолок этот, Пускай остается. крышу мы там залатаем дырки все эти. Будет классно. Вот, ну пройдем дальше, идем. Пройдемте. Вот какие у меня питания еще для вас. Да, какие? Ну, тут, во-первых, капает. Сейчас, не туда. Да ничего, все в порядке, не бойся. А ты что, снимаешь еще? Да, снимай еще. Да. Ты что снимаешь? Вот еще такой вопрос у меня есть. Как ты собираешься тут сколько денег вложить? Это же немерено будет. Денег пойдет сюда до хрена, скажу тебе по секрету. Ну, окупится, правда? Окупится, будут клубиться родошковические хлопцы, девчаты. Будет здорово, вот так вот. All right. All right, Rosette. Так что все, осталось только приватизировать это место.
Осталось только его выкупить. Ну, понятно. И костры здесь полить можно, и все, что хочешь. Да, то есть такой живой хэппинг. О, видишь, вот и кирпичи вот. О, Самый настоящий живой хэппинг. О. Кошмар. видал? Это все надо ремонтировать, конструировать заново. И ты все фиксируешь? Конечно, все фиксирую. Вот. Но для особо жаждущих увидеть то, что все-таки находки нас выношу, вот можно залезть по этой лестнице. Вот. Нифига, шаш, Опасно. ни хрена, наши. Ну можно. Ты это, прекрати сдымать, и потом исправишь. Вот такие вот дела. А я скептик. Ты в кепке. Да, понимаете? Хочу вам рассказать о той рейв-культуре, которая загнивает и загнила совсем в этом поселке Ардашковичи. Люди не клубятся, а просто выращивают клубни, картошки, вот, сено собирают, вот. Мы поднимем эту культуру танцевальную и, Поставим всех на уши, да? в общем, Все тут будут стоять на ушах. приходите к нам на Патис, в это здание. Следующий четверг здесь будет На устраиваться. что? У вас патиссоны, вечеринка. то есть, да? Патуссоны, да, будут патуссоны. Понятно. А где вот вы, как устроитель, собираетесь здесь выращивать картошку? Ведь картошка это же основная культура Мы нашей будем выращивать, нации. я бы сказал, вот такую вот, смотрите, конопелька. Это понятно. Маленькая конопелька будет расти у нас здесь по танцполам. Сделаем погребок. Так у вас и грибки будут, да? Погребок сделаем, да, с грибками. Кстати, вот А там, какие грибки у покажи, вас там, будут? вот, там вот мы выращиваем грибы. Видишь, вон то здание, там, Да. где решетка, мы снимали там. Да. Там выращиваем грибы псилоцибилиновые. Псила какие, простите? Пластилиновые. А, понятно. Потом. Нам все обещают, а нам все обещают все потом. А почему не сейчас? Почему? Идет стрекотаж кузнечиков. Вы даже не знаете. Вот, сюда, видите, сюда идут. И уже непосредственно будем разливать. Вот. Человек, который будет Ай. Вот. будет всем заправ штаны. Да. Правда? Смотри, сейчас в лужу идешь. Сейчас вот, не сел. Вот думаешь, ты не можешь в лужу, когда будет это все. Хай. Не, я думаю, я Жени. Сколько клуберов ты соберешь? Клуб. Ну, аж от силы 5-6 соберешь. Соберем 5-6. 6 тысяч я имел в виду, конечно. 5-6. Есть реклама, все медиа заинтересованы в том, чтобы сотрудничать с нас. Чё? Вот. Кто со мной не хотел сотрудничать? Мало того, что Дикшнян, мало того, Чё что бы? Рожковичи, так Согласен. ещё и все местные Согласен с тобой полностью. население, даже Минск и Минская область, и вообще сюда. Жрать как на охота, самом правда? деле будет- Жрать. Не завтракали и пошли клубиться. План Назарский неимоверный. Корт наш. Танцполище такой гигантище. Кстати, ты же что мы ходили корты, настоящие теннисные, да? Теннис корт, с другой стороны этого здания, вот так. Покрытие не как вы видите. Но- всё-таки для но- любителей, Но, да, для любителей, короче. на любителя попадать.